За все время своего существования в Конституцию было внесено только 14 поправок. Это говорит о его конституционной стабильности. Праздник всероссийского масштаба. Сегодня День Конституции Российской Федерации. История и значение праздника в выпуске. Жители без предварительной записи с российским паспортом могут обратиться в любой федеральный или территориальный орган исполнительной власти. С полудня в госучреждениях были открыты общественные приемные. Жителей принимали руководители министерств и ведомств. Во многом от регионов будет зависеть, насколько качественно мы сможем сопровождать и формировать портфель проектов в туристской отрасли. Создание инфраструктуры туркластера в приоритете. Подробности встречи замминистра экономического развития России с Юнусбеком Евкуровым в этом выпуске. Проведено 14 мероприятий по обучению населения республики правилам поведения и порядку действий при получении сигнала экстренного оповещения. Не ликвидация, а предотвращение. В республиканском МЧС подвели итоги работы за 2018 год. Чтобы избавиться от нее, каждый должен начать с самого себя. Страшное многоликое социальное зло. В Ингушском госуниверситете прошла конференция «Молодежь против коррупции». На канале Ингушетия новости 24. Сердик Халшин. Сегодня День Конституции России. Этот праздник, отмечаемый ежегодно 12 декабря, по праву имеет большое значение для Российской Федерации. Основной закон страны в обновленной редакции был принят четверть века назад на всенародном референдуме. И с тех пор Конституция является единственным действующим актом, который определяет главные права и свободы всех граждан России. О значимости и традициях Дня Конституции в репортаже нашего корреспондента. В течение 3 лет над будущим основным законом государства трудились лучшие специалисты в области юриспруденции. В итоге получился закон, который принципиально отличался от предыдущих. За все время своего существования в Конституцию было внесено только 14 поправок. Это говорит о его конституционной стабильности. После распада СССР новому государству нужен был свой основной закон. Конституция 1977 года перестала отвечать общественным, политическим и экономическим реалиям жизни, и новый закон стал основой стабильности в обществе и в государстве. Нынешняя Конституция была принята 12 декабря 1993 года путем всенародного референдума. Официально в свою законную силу Конституция вступила 25 декабря. Именно этот важный документ определил права человека и гражданина, утвердил Россию как суверенное государство и назначил гарантом ее сохранности и исполнения президента страны. Поправки в Конституцию вносятся по мере возникновения такой необходимости. То есть это бывает не очень часто, потому что сама Конституция, она принята и усовершенствована довольно-таки, скажем, недавно. И сами поправки, вносимые в Конституцию, они регулируют те или иные правоотношения, то есть учитывая те совершенствования, которые происходят в правовом государстве, разрабатываются такие поправки, носятся в Государственную Думу и принимаются в Государственную Думу, утверждаются президентом Российской Федерации. В этот день по всей стране проходят праздничные мероприятия. В образовательных учреждениях слушают гимн российского государства, а в университетах читают лекции правоведения для студентов. И одна из самых известных традиций – получение паспортов тем, кому исполнилось 14 лет. Дорогие ребята, у нас сегодня с вами торжественное мероприятие. Все мы с вами знаем, что 12 декабря отмечается День Конституции Российской Федерации. Сегодня вручение первого паспорта приурочено к этой дате. Вы знаете, очень важно получить паспорт первый раз, потому что вы становитесь полноценными гражданами Российской Федерации. Получение паспорта гражданина Российской Федерации накладывает с сегодняшнего дня на учащихся обязанность быть порядочными, законопослушными, приносящими пользу стране и обществу. Теперь они несут ответственность за свои поступки. Адам Геннардукаев уверен, с этого момента его отношение к жизни станет намного серьезнее, ведь такой документ обязывает его быть ответственным. Для меня много значит получение паспорта. Я получаю ответственность, так что я могу отвечать за свои поступки, чтобы не спрашивали с моих родителей.
В паспорте хранится самая важная информация обо мне. Фамилия, имя, место рождения, дата. Паспорт сахижа дукая. Приятно десом паспорт сахица. Паспорт сахица, что ты хадяж дохамаш, ты отвечаете дес самостоятельность. Действующая Конституция России состоит из преамбулы и 2 разделов. Первый включает 9 глав и состоит из 137 статей, закрепляющих основы политической, общественной, правовой, экономической и социальной систем в Российской Федерации, основные права и свободы личности. Второй служит основой преемственности и стабильности конституционно-правовых норм. Хава Султыгова, Ирина Цичоева, Джамалил Тамасханов, Мейрбек Миржоев. Новости 24. Юнусбек Евкуров в День Конституции вручил паспорта 4 юным жителям Ингушетии, отличившимся в учебе, спорте, общественной деятельности, а также провел прием граждан по личным вопросам. Жители многоквартирного дома 112 по улице Заводская в Сунже обратились к главе республики с просьбой посодействовать им во включении их дома в программу переселения из ветхого и аварийного жилья на 2016-2020 годы. Юнусбек Евкуров пообещал жителям, что их дом будет включен в программу переселения, и в скором времени они смогут переехать в новый микрорайон. Также глава региона дал поручение руководителю приемной главы Ингушетии и правительства Макки Аушевой держать ситуацию на личном контроле. А после глава республики встретился с отцом футболиста детской футбольной команды Гамурзиева. Мужчина от лица родительского комитета поделился, что из-за погодных условий в холодное время года у детей нет возможности проводить тренировки, и попросил предоставить спортивный зал для тренировок детей в зимний период в Назрановском аграрном техникуме. По его словам, они неоднократно обращались к директору СУЗа и в администрацию Гамурзиева, но никаких результатов не получили. К слову, команда Гамурзиева участвует во всех турнирах республики и за ее пределами и занимает призовые места. Юнусбек Евкуров пообещал футболистам предоставить спортивный зал в техникуме, где они смогут заниматься по 2 часа в день 4 раза в неделю. Проблемы жителей региона в рамках Всероссийского дня приема граждан выслушал и председатель правительства Ингушетии Зелимхан Евлоев. Один из заявителей, обратившихся к премьеру, представитель корпорации развития Северного Кавказа Руслан Ужахов. Он предложил премьеру создать в Ингушетии центр обработки данных, что позволит внедрить цифровые платформы в разных отраслях. Подробно обсудив условия реализации проекта, премьер-министр заверил, что посодействует в его запуске. Большинство же обращений жителей касалось сферы ЖКХ, трудоустройства и получения квот на медицинскую помощь. Лично побеседовав с каждым заявителем, Зелимхан Евлоев дал необходимые поручения ответственным лицам и определил сроки их исполнения. В рамках государственного праздника во всех административных учреждениях республики были открыты общественные приемные. Жители сегодня принимали и в администрациях Малгобека, Назрани, в министерствах и ведомствах. Люди обращались с вопросами различного характера. Доброй традицией этого дня считается и проведение церемонии вручения паспортов школьникам. Таким образом, День Конституции дает старт во взрослую жизнь. Так, в рамках праздника документы получили и юные малгобекчане. Этот день в городе отметили еще и концертной программой. Эти площадки посетили и наши съемочные группы. Он закрепил принципы современной российской государственности, определил полномочия ветвей власти, гарантировал права и свободы граждан. Сегодня вся страна отмечает День Конституции России. По всей стране проходят выставки, концерты и торжественное вручение паспортов юным россиянам. Амина Ужахова в числе счастливчиков этого дня она ждала давно и сегодня получает свой первый паспорт, а вместе с ним и билет во взрослую и ответственную жизнь, двери в которую уже наполовину открылись. Я получаю очень много прав и обязанностей. Начинается подготовка к взрослой жизни, и к 18 я уже буду вполне знать, какие у меня есть права, как я могу помочь стране. Нам вручили вот такую Конституцию Российской Федерации. Особенно это будет полезно для тех, кто поступает на юриста, в том числе и я. Это поможет как-то подготовиться к студенческой жизни, так сказать. И, если начать читать, то можно будет вполне себе выучить многие статьи.
Основному закону четверть века. За все время его действия в ряд ее статей были внесены поправки. Последние касались воссоединения Крыма с Россией. Все эти события жители Малгобека прекрасно помнят и к таким поводам подходят ответственно. Именно в этот сегодня день мы решили чуть приукрасить такое событие, важное событие в жизни каждого гражданина Российской Федерации – это выдача паспортов. И сегодня 12 юношей и девушек сегодня у нас получат паспорта. Государственный гимн – главный атрибут государства и традиционное начало любого мероприятия. Он же закреплен и в самом начале Конституции России. Стихи, мотивы полюбившихся песен и пожелания в адрес новых полноправных граждан звучат отовсюду. Сегодня вы получаете второй документ после свидетельства о рождении. Этот документ имеет для вас особое значение. Вы стали частью нашей Родины, частью гражданин Российской Федерации. Вы стали гражданами Российской Федерации, то есть России. Эта многовековая история нашей Родины будет продолжаться именно вами. Именно в вас мы хотим видеть наше будущее. Столько всего сделано для вас. Я очень прошу вас, как подметил Жамалей Факиев, Жамалей Магомедович, будьте достойны своей малой Родины и большой страны. Я вас поздравляю. Это путевка в жизнь. Учитесь, читайте Конституцию. Этот день давно перестал быть выходным, а нерабочим считается только в одном случае, если выпадает на субботу или воскресенье. На часах ровно 12, а значит вплоть до 8 вечера жители без предварительной записи с российским паспортом могут обратиться в любой федеральный или территориальный орган исполнительной власти, в органы местного самоуправления, по любому волнующему их вопросу. Вот и в администрации Малгобека собираются жители, семейные, бытовые, личного характера или проблема всего города. Вопросы накопились самые разные. К примеру, Исадина Гандалоева волнует состояние дороги, проходящее рядом с местной школой. Школа, хотя через дорогу едет, он и машины там мы сегодня же дадим поручение начальнику отдела, производственного отдела, чтобы он с выездом на место произвел замер данной улицы. И в ближайшее время, в течение недели мы проведем из песчано-гравийной смеси данную дорогу. А вот Алихан Вильхиев обеспокоен проблемами восточной части Малгобека, а точнее по улице Гоголя, где, по словам Алихана, отсутствует освещение. Детям, когда они вечером идут домой, очень сложно, в темное время суток особенно. Сегодня прием граждан у вас, поэтому я хотел попросить от жителей, чтобы вы сделали там освещение. Нами проведена была такая работа по устройству освещения рядом с школой, 18-й школой. У нас новая школа построена в западной части города. Там тоже была проведена работа по освещению улицы. Но данная улица, были обращения жителей и ранее, но тем не менее мы до 25 числа этого месяца постараемся сделать там освещение и провести эту работу. Георгий и Галина Плешаковы – жители одного из многоквартирных домов Малгобека. Их же на прием привела проблема с дымоходом. Что с ним до сих пор остается загадкой. То ли засорился, то ли нуждается в ремонте. Однако случай привел к отравлению некоторых жильцов угарным газом. Только чудом удалось выжить. Вопрос обещали решить сегодня же. Мы поставили специальный аппарат «Страж» называется, который как только какие-то лишние там, немного газ или угар, что-то попадает, в пределах где-то 10% он начинает пищать. Мы случайно в Инстаграм узнали за этот прием, решили обратиться к вам за помощью. Мы этот вопрос в ближайшее время, я выеду с этим начальником на место, мы этот вопрос решим. Но тем не менее, есть газовая служба, которая контролирует вот это направление. Вот эти домовое газовое обслуживание, у вас есть с ними договор? Газовый? Да. Если нет вытяжки, как они могли с вами заключить вот этот договор? Вы знаете, я не знаю вообще... Просто мне интересно, они там проверяют вот этот дом на предмет вытяжка какая там. Не обошлось и без просьб о трудоустройстве. Фатима Гайтукиева пришла на прием с личным портфолио. Там свидетельство трудовых успехов женщины. Стаж работы более 20 лет, в том числе и на руководящих должностях. В данном случае ваши документы мы рассмотрим
и постараемся решить ваш вопрос положительно. Вот эти 3 года я не работала, так как были семейные обстоятельства. У меня заболела мать, и мне пришлось просто уйти с работы. А сейчас вот как бы я пришла в себя после долгой, так сказать, депрессии. И вот я решила обратиться сегодня, так как сегодня День Конституции, 12 декабря, общероссийский день приема граждан, поэтому я и решила обратиться. Остались довольны ответом? Да, я очень осталась довольна ответом. Я надеюсь, что мой вопрос будет решен. Большинство вопросов жителей удается решить здесь же, на месте, с привлечением ответственных лиц. И, как показывает практика, из года в год обращений становится все больше. Обращений много. Со вчерашнего дня люди приходят, записываются. В прошлом году было где-то 20 обращений у нас. И все вопросы, которые были поставлены на прошлогоднем общероссийском дне приема граждан, все эти вопросы были решены. Всех проблем сразу, конечно, не решить, но можно постараться. В администрации заверяют, ни один вопрос не останется без ответа. Зелимхан Галоев, Адам Далаков, Новости 24. Сегодня открыла и администрация города Назрань. Желающих лично обратиться к Алихану Тумгоеву достаточно. Марина Алиева вот уже больше 10 лет скитается по съемным квартирам. В Ингушетию она приехала из Казахстана. Там продала свое жилье, а далее сценарий как в фильме. Вырученные деньги просто потеряла. У мэра города она просит решить ее жилищный вопрос. Марине оказали материальную помощь. Вопрос обещали рассмотреть. Такая же жилищная проблема и у Яхи Кадзоевой. Семья из 12 человек проживает в некомфортабельных условиях. И к тому же Яха воспитывает ребенка с ограниченными возможностями по здоровью. Блоки 1200 блок. Камя, Алихан. К сожалению, под программу ветхого аварийного жилья Яха не подпадает, но у нее есть дом, который полностью нуждается в капитальном ремонте. К тому же нужны и дополнительные комнаты, так как семья большая. Женщине обещали уже в ближайшее время улучшить ее жилищные условия. Таган аз сангдихер ятсо сон строй материалоги аз янет. Сон ча гулкул дах гулкту сон хани алче. Хади сейтару цхалче. أباري الله جوا وأخلش هذا الشيء تثبت خطخ مصنع اللي الخذيت خجلوا داشت الناتج ذيت خجلوا حمد شت حقش سوم خات شنو أصل دباش دلش سون ترويات خلش تبيش مشوال تدوش كيين يرسوس. Прием здесь ведут и руководители структурных подразделений, каждый из которых отвечает за определенную сферу. В основном вопросы, с которыми приходят жители, касаются социальной. Тамерлан Плиев недавно купил земельный участок, но здоровье и финансовые средства не позволяют мужчине начать строительство дома. Поэтому он вынужден обратиться за помощью. Я что еще новости это еще вас Аллах лохил Аллах тишауса султа дагдиацу ва цена диацу ايش فموري دخل كاتش فدروا ايش ديك فدروا С самого утра в администрации с вопросами успели обратиться свыше 50 человек. Всем по мере возможности стараются помочь или дать необходимые рекомендации. Решение 3 вопроса решены на месте. Одного ребенка определили выезд на лечение. То есть на сопровождение ее туда на лечение. У него была квота, но не было возможности выехать самому. Им уже оказана помощь. И 3 вопроса сразу решены, и 4 вопроса даны разъяснения. То есть это те вопросы, которые периодически должны решиться в течение времени. В администрации созданы все необходимые условия, чтобы людям было комфортно ждать своей очереди. Работает комната матери и ребенка, а в столовой можно бесплатно пообедать. Прием граждан ведут и в Министерстве здравоохранения республики. Здесь тоже много желающих напрямую обратиться к министру. Эндокринологический специальный диспансер. Вы же должны знать, что это магазин. Да? Там есть круглосуточный стационар.
В следующий раз Москве цею ждет. Пожалуйста, ты мотая не на помощь телефон. Тик цею, ждешь айжет, говоря, хайн ешь, хоть телефон хату джасу. Все Москве что раз да дика хошан грамотно лурж душа, мол хошан, мол ищет душа. Оборудование ищет. Хорошо? Граждане приходят с самыми разными вопросами. Касаются они трудоустройства, получения мест в ординатуре и в интернатуре. В начале июня вот цехана яхейвей и касак хатвейти, где еще много вопросов и по поводу социальной защиты, выделения путевок на санаторное лечение, определения группы инвалидности. В министерстве поясняют, такие вопросы решаются не здесь. По большей своей части мы, конечно, стараемся, чтобы этих вопросов не было. И насколько это возможно, обеспечивать и лекарствами, и всем необходимым. Давали соответствующие пояснения. И, конечно же, были вопросы, связанные с заработной платой. Вот приходили работники, которые интересовались по поводу задержки, которая недавно была, заработной платы. Всем было объяснено, что это было связано с финансированием, что была небольшая задержка финансирования, после чего все-таки заработную плату мы выплатили, и в последующем будем стараться для того, чтобы такие вопросы у нас не возникали. С самого утра в региональном Минздраве успели принять более 60 человек. Вопросы от граждан бывают самого разного характера. Касаются они трудоустройства, иногороднего лечения и выдачи медикаментов. Но я напомню, что прием граждан согласно закону продлится до 8 вечера. Лина Сычоева, Магомед Дацкиев. Новости 24. Встретились с жителями республики в рамках приема граждан также и вице-премьеры Багаудин Аздоев, Муса Гарчханов, Хусен Зурабов и Исрапил Латыров. Вопросы, с которыми обратились граждане, касались самых разных сфер жизни, в частности, социальной защиты населения, ЖКХ, трудоустройства, оплаты труда, развития спорта, улучшения жилищных условий. Все поступившие обращения были поставлены на контроль и даны соответствующие поручения профильным отделам аппарата правительства Ингушетии, а также подведомственным министерствам. Некоторые обращения были переданы для дальнейшего рассмотрения в соответствующие структурные подразделения министерств, ведомств и администраций муниципалитетов. Праздник главного закона страны с особым размахом отметили и в Сунже. Там организовали праздничный концерт. А с целью решения насущных проблем для граждан открылись двери администрации по всему району. Обо всем по порядку расскажет Тамерлан Хамхоев. Школьники, взрослые, студенты, представители администрации в актовом зале Сунжинского ДК «Истар и Млад». День Конституции здесь отмечают праздничным концертом. Свое выступление первым начинает оркестр народных инструментов под руководством Веры Ковдаровой. Зрители встречают приветственной увертюрой. 25 лет для самого важного закона самой большой страны мира, возраст не такой же большой. Значимость Конституции и соблюдение ее требований осознает каждый в зале. Если взять ретроспективную историю российского государства, мы знаем и помним, что этот путь был очень труден. Ни одно поколение жителей российского государства сложили, так сказать, можно сказать, и головы для того, чтобы была Конституция российской государственности. Конституционное право России развивается стремительно. В саму Конституцию входит очень много законов, посвященных правам человека, правам индивидуума, а также иным другим. Поэтому дальнейшее развитие конституционного права в России является приоритетной задачей. Организаторы праздничного концерта – администрация Сунжинского района, ведь подобные мероприятия сплачивают людей и помогают немного расслабиться. Школьникам предстоят экзамены, взрослым – тяжелая рабочая неделя. Мы для популяризации нашей молодежи, чтобы они знали, что у нас есть такой день, День Конституции России, День Конституции, в том числе у нас скоро республики. Привлекаем такую молодежь, чтобы они, наши гости, им объясняли, что у нас, как это было принято, когда это было принято, чтобы они знали, напоминали им такую дату. Пока одни наслаждаются концертной программой, другие заняты на рабочих местах. Праздник праздником, а прием граждан, тем более в такой день, дело первостепенной важности. В городскую администрацию Сунжи обратилась Тамара Таркоева. Улучшение жилищных условий – проблема, которая не первый год беспокоит женщину. В администрации взяли вопрос на контроль. Я пришла по поводу ветхого жилья. Моя дочка здесь живет, она сейчас здесь не проживает. Из-за того, что ветхое жилье, когда она приезжает, она останавливается у меня. Но у меня есть от нее доверенность, что я могу за нее говорить. Приняли меня хорошо, разъяснили.
Результат, я не знаю, что будет дальше, посмотрим. Эту информацию мы размещали на официальном сайте города Сунжа. И люди уже осведомлены насчет приема граждан. И они уже приходят, общаются по поводу трудоустройства. Вопросы очень разного характера. Но большинство у нас обращений насчет улучшения жилищных условий. А вот в Нестеровском, по всей видимости, демография настолько высокая, что людям не хватает земельных участков. С таким вопросом чаще всего обращаются местные жители. Вот и Адам Хасуев пришел сюда, чтобы поделиться своими чаяниями. Вопрос услышан, взят на заметку. Будем рассматривать, отмечают в администрации. Мой сын уже 5 детей имеет. Самый старший где-то нулевой класс. 2 детсада, двойняшки. И до сих пор он по квартирам ютится, у него нет земельного участка. Вот я думаю, выделили меня земельный участок, чтобы он обосновался, построил что-нибудь и жил бы. Трудоустройство, улучшение жилищных условий, выделение земельного участка – это не весь список вопросов, с которыми приходят жители к властям. Тот факт, что проблема рассматривается во всех инстанциях, еще один плюс таких встреч с жителями, отмечают местные власти. Лично мое мнение, если рассматривать это, я думаю, что именно при вынесении этих вопросов на обсуждение в администрацию на сегодняшний день эти вопросы доходят и до правительства, идут и вышестоящие органы, те, где должны рассматривать и решать эти вопросы. Соответственно, там будут делаться какие-то выводы, будут делаться определенные, вносить предложения, и эти вопросы будут более решаться в лучшем порядке, чем мы это можем делать на своем уровне. По всей России с полудня и до 20:00 власти отвечают на вопросы граждан и по возможности решают проблемы на месте. Разумеется, и в другие дни любой также может прийти и рассказать о проблемах личных или своего населенного пункта. А задача властей решать эти вопросы, чтобы каждый житель нашей большой страны чувствовал себя в ней обеспеченным и защищенным. Тамерлан Хамхоев, Майрбек Межоев, Новости 24. В региональном МВД прием жителей вел руководитель ведомства генерал-лейтенант полиции Дмитрий Кава. Уже с утра к министру обратились десятки людей. Чаще всего вопросы граждан были связаны с трудоустройством в органы внутренних дел. К примеру, Магомед Цуров, выпускник Ставропольского государственного университета, по окончанию вуза давно не может устроиться на работу. Дмитрий Кава выслушал обратившегося. Ему предложили заполнить анкету на сайте ведомства для дальнейшего прохождения конкурса. Основные вопросы, которые задают сегодня, да и в принципе, как и всегда, это 3 направления. Первое направление – это трудоустройство. Сами граждане хотят устроиться, система МВД работать. Второе направление – это получение субсидий на приобретение жилья. Сегодня не только я провожу данный прием, в Министерстве МВД по Республике Ингушетия прием проводят мои заместители. Задействованы также руководители основных служб, по которым возникают вопросы у нашего населения, у наших сотрудников, которые могут прийти как сюда, получить ответы на свои вопросы, так и связаться интерактивно через компьютерную сеть. Значит, сегодня у нас граждан записалось порядка 20, но люди приходят и без записи. И всем им будет дана возможность пообщаться, получить ответы на их вопросы. Сотрудники секретариата контролируют практически каждое обращение, которое пришли на личный прием, и 100% гражданам дается письменный развернутый ответ. Там, где граждане не согласны с этим ответом, они могут обратиться повторно, либо пойти в какие-то другие органы, дабы получить более полную информацию, если они считают, что наш ответ их не устраивает. В министерстве также напомнили, чтобы решить свой вопрос, не обязательно ждать единого дня приема граждан. Сделать это можно в любой другой день, согласно утвержденному графику МВД. День Конституции – один из самых значимых государственных праздников, и поэтому отношение к нему особенное. Всероссийская акция приема граждан охватила всю республику. Жителей сегодня принимали и в администрации Малгобекского района. Репортаж Микаила Тангиева.
Ахмед Яндиев наконец-то дождался своей очереди. Он давно планировал попасть на прием главе администрации Малгобекского района. Дело в том, что мужчина работает учителем по физической культуре в средней школе номер 23 селения Инарки. По его словам, образовательное учреждение было построено еще в 20-х годах прошлого века и на сегодняшний день находится в аварийном состоянии. Учебный корпус, школа. Бог без сам учитель физической культуры. Это штукатурка, где он сытвится, геттерди, в аварийном состоянии эта школа. Так учитель, хайвашья доли, а что это директор, коллектив, учитель, коллектив. Что вашья доли, вен школ е ал. С 23 школ ремонт лишь должен ханды, а что ход правительство доход жмети. Хватит там программа их-то, и цена федеральная программа их-то сюда район низиция, вейнизиция, а был должен дать школ еги, но именно с 23 школы вот там программа их Только за пару часов Малгобекской районной администрации успели принять несколько десятков человек. Все они приходят с различными, но в основном социальными проблемами. Радимхан Машхоева уже более 40 лет работает учительницей начальных классов в селении Сагапши. К тому же она почетный работник Российской Федерации и ветеран труда. За все эти заслуги ей уже давно обещают улучшить жилищные условия. Сейчас недавно говорили, что в сентябре будет решаться вот этот вопрос, что будут вам помощь, оказывается. И приходили, комиссия приходила 2-3 раза, сфотографировали этот дом, сказали, что это вообще ветхий дом, и вам будут помощь оказывать, как сельский специалист. Но до сих пор я хотела попросить даже и вас, чтобы вы хотя бы решили вот этот вопрос. Ваш вопрос мы по компетенции перенаправим в Министерство сельского хозяйства. Они курируют этот вопрос. Мы, в принципе, не сможем вам дать исчерпывающий ответ на этот вопрос. Со своей стороны приложим все усилия, чтобы ситуация эта сдвинулась, учитывая, что вы уже официально по этому поводу обратились. Наше содействие в рамках наших возможностей и компетенций будет 100% использовано. Результат мы вам письменно представим по этому вопросу. Получив ответы на интересующие их вопросы, жители спешат поблагодарить главу администрации за уделенное им время. Довольны ли вас? Да, довольны. Они сказали, что в 2019 году нам построить, вообще в селе построить новую школу, детский садик. Вот, это меня сильно обрадовало. Очень добродушно принял, очень такой хороший человек. Сказали, что вопрос будет решен насчет сельского специалиста. А вы впервые обращаетесь у нас? Я впервые. 40 лет работаю в школе и впервые обратилась сейчас. Может, сейчас у меня что-то получится. Глава администрации Малгобекского района Хамзат Даутмурздиев совсем недавно занял эту должность, но уже прекрасно осведомлен об основных проблемах жителей каждого села. Любые вопросы, которые в нашей компетенции, мы решаем на месте. Есть вопросы, которые мы принимаем к сведению, потом будем реагировать на них. В общем, в целом работа идет. По предыдущим годам мне давали информацию, такой активности не было, как сегодня. Наверное, вопросы накопились. Но пытаемся быстро ответить, не задерживать людей. В общем, работа идет так достаточно плодотворно. Прием продолжился до 8 часов вечера. Сотни обратившихся и десятки решенных на месте вопросов. И это только в одном Малгобекском районе. Это и есть главная цель Всероссийского дня приема граждан, чтобы каждый вопрос был услышан и не остался без ответа. Пока родители пытаются решить важные вопросы, их детишки могут весело провести время в специально обустроенной комнате для ребенка. Микаил Тангиев, Тимур Ужахов, Новости 24. Четвертьвековому юбилею Конституции в гимназии Марем посвятили тематический урок. Учащиеся к празднику подготовились основательно. Школьники, достигшие 14 лет, получили документы, удостоверяющие личность. Тему продолжит Тамара Хашагульгова.
Праздничное мероприятие в гимназии Марем начинается с гимна Российской Федерации. Гимназисты, к слову, знают его наизусть. Далее ученики принимают участие в викторине на знание Конституции. Имеет ли право человек свободно перемещаться по стране? Можно ли вторгаться в частную собственность? Что означают цвета российского флага? Дети вполне уверенно отвечают на такие серьезные вопросы. Видно, готовились к празднику основательно. Подготовили и доклады, и стихи. Основные символы государства – это государственный герб, государственный флаг и государственный гимн. Каждый гражданин должен уважать символы своего государства, знать слова гимна своей родины. Вот и пятиклассница Рабия Албакова читает стихотворение, посвященное этой теме. Мы разные по вере и по нации, но Родина, она всегда одна. Нам нужен мир, согласие, любовь. Чтим свято память прежних поколений. Мы не хотим, чтобы проливалась кровь, и не позволим нас поставить на колени. С уверенностью могу сказать, что дети очень хорошо подготовились к этому дню. Я им ничем не помогала. Они сами вместе с родителями готовились к этому уроку. Были очень рады выступать, так как сегодня они узнали многое о своих правах, о законах. Важным моментом открытого урока стало, безусловно, вручение паспортов. Юноши и девушки, достигшие 14 лет, впервые получают документ, удостоверяющий личность. Это большое и волнующее событие в жизни молодых людей. Вручить паспорта школьникам пришел заместитель главы администрации Магаса Башир Евлоев. Миржоева Мадина Магомедовна. Этот факт знаменует для них начало взрослой жизни. Для Берса Паланкоева такое событие – важный шаг. Теперь у него есть паспорт, а значит, он полноправный гражданин своей страны. Получить паспорт гражданина Российской Федерации – это очень важный момент в жизни любого человека. И также я рад тому, что я получил не в какой-либо день, а именно в тот день, когда празднуют 25-ю годовщину принятия Конституции Российской Федерации. Главная цель таких мероприятий – воспитание любви к родине, к родному краю, способствование становлению личности как гражданина. Благодаря им подрастающее поколение будут лучше осведомлены о своих обязанностях и правах. Тамара Хашагульгова, Асхаб Белакиев, Новости 24. К другим темам. 2 оздоровительных центра с серными и грязевыми ваннами будут построены в Сунжинском и Малгобекском районах республики. Они станут филиалами крупного туристического кластера Ачалуки, строительство которого начнется в республике в 2019 году. Об этом сообщил глава Ингушетии на встрече с заместителем министра экономического развития России Сергеем Галкиным, который находится с рабочим визитом в регионе. Напомню, в рамках ФЦП развития внутреннего и въездного туризма в Малгобекском районе Ингушетии в следующем году начнется строительство туристического кластера Ачалуки. Завершить строительство проекта стоимостью 2 миллиарда рублей планируется в 2021 году. Аналогичный центр впоследствии откроется и в Джайрахском районе на базе лечебно-оздоровительного комплекса Арымхи. По словам Евкурова, на создание инфраструктуры туркластера Ачалуки из федерального бюджета будет выделено более 700 миллионов и более 2 миллиардов рублей будет вложено в строительство инвесторам. Задача, которая стоит перед нами, как перед министерством, это под экономическим углом посмотреть на отрасль, вывести ее на принципиально другой уровень с точки зрения инвестиционной привлекательности, с точки зрения ее функционирования как отрасли экономики. В этом смысле мой визит в регион – это подтверждение того, что это региональная повестка туризма в первую очередь, и то, что во многом от регионов будет зависеть, насколько качественно мы сможем сопровождать и формировать портфель проектов в туристской отрасли. И для нас очень важно, чтобы регионы вместе с нами разделяли наши цели, задачи и работали совместно по повестке. А основные цели и задачи – это повышение монетизации отрасли, повышение инвестиций, притока в отрасль, обеспечение занятости, рабочих мест, социальные эффекты и, конечно же, это работа по повышению кадрового и управленческого потенциала в регионах, потому что нам нужно обязательно выводить отрасль на мировой уровень с точки зрения кадровых вопросов. И здесь, конечно же, во многом федеральный центр сможет методологически, волей своей,
транслировать в регионы задачи, которые нужно решать. Мы видим такой потенциал. Оздоровительный комплекс это Ачулыки. Мы попали уже в федеральный закон по финансированию. Мы возлагаем на него огромные надежды. Почему? Потому что исторически в советское время при отсутствии вообще какой-либо инфраструктуры туда со всей страны приезжали вот именно те, которые получали лечение по серной воде, там, по грязям и так далее. Сегодня мы реально сориентированы на то, чтобы построить там комплекс. Те средства, которые будут сейчас выделяться по линии Ростуризма, они у нас уже обозначены, как и где, в каких этапах и по графику, как мы будем использовать. Параллельно тот инвестор, который взялся за это дело, будет вкладывать свои средства там, для того, чтобы развивать уже бизнесовую часть. Конечно, огромную роль играет подготовка кадров, как вы сейчас только что сказали. И еще лет 5 назад у нас подписано соглашение с Северокавказским федеральным университетом. Да. Там мы готовим кадры для туристической сферы. Но здесь совершенно другая будет тема. Здесь нужны специалисты. Мы над этим тоже сейчас параллельно работаем. Специалисты в плане медицинском образовании, умеющие работать и по реабилитации, не только туристического направления, там, сервиса или развлекалок, а вот именно лечебных процедур. Поэтому здесь тоже мы уже сегодня имеем дополнительные там, планы по ряду учебных заведений в стране, которые занимаются вот именно только реабилитацией или специалистов по реабилитации. Мы на базе вот этого самого центра Ачулыки планируем в том числе 2 филиала открыть. Это в поселке Южный, небольшую часть, и чуть побольше в городе Сунжа. В Магасе подвели итоги работы республиканской подсистемы «Единая государственная система предупреждения и ликвидации ЧС». В заседании принял участие глава региона, который отметил, что МЧС республики в 2018 году удалось применить в своей работе современный подход, не ликвидацию, а предотвращение чрезвычайной ситуации. Все подробности в следующем материале. Перед открытием заседания руководитель региона лично ознакомился с техническим оснащением центра и новейшими разработками в вопросе ликвидации ЧС. Рельсу примерно, рельсу в течение 3 минут он спокойно разрезает, и у него не застревает диск, выскакивает, то есть улучшенно сделан специально для этих работ, для аварийно-спасательных проведения аварийно-спасательных работ. Он облегченный, удобный. Юнусбек Кизгуров подчеркнул, что основными направлениями в области гражданской обороны и защиты населения от чрезвычайных ситуаций в 2018 году были предупреждение чрезвычайных ситуаций природного и техногенного характера, проведение спасательных работ при ликвидации последствий происшествия, подготовка населения к действиям в чрезвычайных ситуациях. Сегодня система МЧС или в целом министерство обеспечена всем почти необходимым, что позволяет качественно выполнять те задачи, которые перед нами стоят. Но еще раз подчеркиваю, мы поставлены в этом плане в пример, что мы работаем на шаг вперед, на опережение. И такая форма в целом, она принята была в практику МЧС России, в том числе это форма ликвидации последствий. Но сегодня уже министерство относится по-другому к этому вопросу, по-новому подходит к вопросам не ликвидации, а предотвращения. И мы с вами, регион, который поставлен пример, в том числе на коллегии МЧС России, в том, что в республике очень много сделано и делается для предотвращения. И те средства, которые нам выделяются на ликвидацию последствий, которые бывают природного или других направлений характера, мы всегда используем с таким расчетом, чтобы минимизировать угрозу возникновения тех или иных ситуаций. Яркими примерами этого служит довольно большой объем работы, сделан в горной части республики, в Джайлянском районе. Мы построили порядка почти 5 километров различных дамб. Это после довольно серьезного паводка 2012 года
и минимизировали сегодня такой ущерб, который может возникнуть, если будет такой же паводок в последующем на территории. Также мы вдоль реки Аса, это в районе Галашек, Мужичи и так далее, выбрали те места, где постоянно, когда большая вода шла, подтоплялись населенные пункты или отдельные дома. Там тоже провели мероприятия и тоже минимизировали угрозу. Такие же мероприятия проведены в Суржинском, Малгобекском районе в зонах подтопления. Очищены каналы, наведен порядок, минимизирована вообще угроза. И еще одним примером является сельское поселение Кажево. И сейчас уже можно с уверенностью сказать, что того, что уже там было, каждый год там, или там, раз в 3 года, уже больше, конечно, не будет. Потому что при самых минимальных затратах, короткие сроки, там вот эта угроза снята. По-современному, красиво, хорошо, качественно проведена работа. Поэтому это тоже является таким примером для других регионов работы в целом нашей системы МЧС, органов местного самоуправления, которые напрямую соприкасаются с этими проблемами и бедами, ну и органов власти. Ну и плюс это экономия бюджетных средств. В рамках совещания с основным докладом выступил начальник главного управления МЧС по Ингушетии. Руслан Калоев отметил наиболее важные мероприятия, проведенные спасателями региона в 2018 году. Так, за отчетный период проведено 14 мероприятий по обучению населения правилам поведения и порядку действий при получении сигналов экстренного оповещения. Процент населения республики, который обеспечен своевременным и гарантированным доведением сигналов экстренного оповещения, у нас доведен до 55%. Это автоматизированная система централизованного оповещения. Кроме этого, задействован ряд объектов, таких как мечети, передвижные автомобили ГИБДД и других структур, которые доводят сигнал до населения. И мы планируем в 2019 году реализовать все-таки 3-й этап с учетом денег, которые будут спланированы на доведение именно централизованной этой системы до 100%. Проведено 14 мероприятий по обучению населения республики правилам поведения и порядку действий по получению сигналов экстренного оповещения. Продолжена работа по контролю за созданием резерва финансовых и материальных ресурсов муниципальных образований и органов исполнительной власти. Проведены проверочные мероприятия 75 пунктов временного размещения. Комиссии Северокавказского региона федерального округа была проведена проверка готовности наших пунктов временного размещения, оценены как готовы. Министерством природных ресурсов и экологии республики муниципальных образований проведен комплекс противопаводковых мероприятий на общую сумму около 40 миллионов рублей, в частности, руслорегулирующие, берегоукрепительные работы на реках Назранка, сельском поселении Барсуки, расчистка русел рек и 22 подмостовых пространств. В рамках совершенствования системы управления проведен ряд организационно-планирующих мероприятий, такие как основные заседания комиссии по чрезвычайным ситуациям. Для предотвращения возникновения лесных природных пожаров Комитетом Республики Ингушетия по лесному хозяйству органами местного самоуправления проведены работы по устройству 35 километров противопожарных барьеров и опашки территории 16 населенных пунктов, прилегающих к лесному массиву. В целях подготовки республики осенне-зимнего периода 2018-2019 года проведен ряд превентивных мероприятий. Это на 10 социально значимых объектах с ночным пребыванием людей и на 32 объектах жизнеобеспечения установлен резервный источник бесперебойного электроснабжения. Руслан Калоев также акцентировал внимание на создании комплексной системы. Для обеспечения безопасности жизнедеятельности населения в республике проводится работа по внедрению сегментов аппаратно-программного комплекса «Безопасный город». В 2019 году планируется установить 577 камер видеонаблюдения и 10 комплексов фото- и видеофиксации нарушений ПДД. На встрече выступили и главы администрации районов и населенных пунктов региона, которые доложили о проделанной работе на подведомственных территориях. В целях предотвращения возникновения и тушения лесных пожаров на территории Республики Ингушетия с участием администрации Малгобекского муниципального района была создана межведомственная рабочая группа по подготовке и обеспечению пожарной безопасности в пожароопасный период 2018 года. В течение пожароопасного периода
проводилось информирование населения района посредством средств массовой информации. Газета «Народное слово», сайт администрации Малогобекского района, слайд 3-4. О пожарной обстановке и мерах пожарной безопасности. Проводились беседы с населением сельских поселений района, руководителями сельскохозяйственных предприятий и председателями крестьянско-фермерских хозяйств о недопущении выжигания сухой растительности, так как Малогобекский муниципальный район находится в зоне рискованного земледелия. Слайд 5-6. В ходе бесед было охвачено более 2500 человек. Это прежде всего касается жителей сельских поселений, прилегающих к лесным массивам в Седах и Наркице-Горши. В завершении встречи Руслан Калоев обозначил задачи регионального управления МЧС на 2019 год. Это продолжение работ по созданию и внедрению сегментов АПК «Безопасный город», завершение работ по созданию третьего этапа региональной автоматизированной системы централизованного оповещения населения и создание системы обеспечения вызова экстренных оперативных служб по единому номеру 112. Хадила Бриева, Хусейн Гагиев, Новости 24. Антикоррупционное мировоззрение следует формировать с молоду. В рамках всероссийской акции «Молодежь против коррупции» в Ингушском госуниверситете прошла конференция на тему «Коррупции нет». Акция с говорящим названием охватила практически всю страну. На встрече присутствовали представители МВД, прокуратуры, преподаватели и студенты юридического факультета, а также наш корреспондент. Предлагается бороться с коррупцией путем увеличения заработной платы государственных чиновников. Но это сомнительная рекомендация, поскольку если ей следовать, то получается и бандиту надо платить, чтобы он не грабил и не убивал. Живой диалог на злободневные темы. В таком ключе проходит конференция. Участники совершенствуют свои знания в области юридических прав. Студенты выпускного курса юридического факультета презентуют доклады на тему противодействия коррупции. Муслим Картоев сравнивает коррупцию с заболеванием, которое нужно лечить. А лучшее лечение – это, как известно, профилактика. Я имею в виду необходимо не только воздействовать на причины коррупции, но и в данном случае осуществить определенные работы, направленные на уже выявление этих моментов, этих преступлений задолго до того, как они будут совершены. Также и необходимо и в большей степени взаимодействовать и гражданскому обществу, и другим правоохранительным органам. Также и необходимо повысить и независимость средств массовой информации. Также необходимо учитывать и стратегию антикоррупционной деятельности и у зарубежных стран. Главная цель таких встреч с молодежью – предотвращение и профилактика коррупционных правонарушений, своего рода воспитание негативного отношения к подкупам, популяризация антикоррупционной политики. Участники отмечают важность совместного участия молодежи и правоохранительных структур в решении актуального вопроса. В основном наша задача заключается в том, чтобы молодежь, подрастающее поколение, в данном случае в лице молодежи, студентов старшего курса поняли, осознали пагубность, негативность проявлений коррупции. Это раз. Второе, о том, что необходимы действительно действенные меры по минимизации проявлений коррупции. Подкуп, взяточничество – проблемы, которые существуют с незапамятных времен. С времен, когда общество начало делиться на богатых и бедных, говорят на встрече. Искоренить их еще никому и нигде не удавалось. Люди продолжают давать и брать взятки. Вообще наше общество, оно в принципе вообще без коррупции не сможет существовать, на мой взгляд, поскольку чтобы избавиться от нее, каждый должен начать с самого себя, чтобы должен осознавать, что это масштабная проблема именно в нашей стране, в частности, да и в нашей республике. И поэтому я бы, наверное, всем посоветовала бы начать с себя, не давать взятки, не получать взятку. Противодействие коррупции – общегосударственная задача, и ее решение касается всех органов власти, в первую очередь правоохранительных. Представители прокуратуры отмечают, что за этот год в республике выявлено более 1500 коррупционных фактов. Данные, которые мы сегодня студентам попытались предоставить, то есть рассказать о происхождении коррупции, о причинах коррупции, о тех мерах, которые принимают правоохранительные органы республики, в частности прокуратура Республики Ингушетия, по профилактике, предупреждению коррупции, минимизации ее последствий, были уверены, очень интересно собравшимся. Полагаю, что практическая польза, безусловно, для этого
очень существенная. Участники встречи уверены, коррупция – зло, с которым нужно бороться усиленно не только силовым структурам, но и обществу в целом. Тамара Хашагульгова, Магомед Даскиев, Новости 24. На этом наш выпуск завершен. Оставайтесь на канале Ингушетия.